Привет, меня зовут Лена, мне 45 лет, и я живу сразу в двух местах, в городе и в деревне. Какие мои шапотютые! Ай ты засранки! Вы спросите, нет ли у тебя раздвоения личности? Абсолютно. Я кайфую и от того, и от другого. И больше того, это гармонизирует меня. И в итоге я получаю классную, сбалансированную жизнь. А вы как считаете, где жить лучше, в городе или в деревне?